Дорогие друзья, здравствуйте. Я Костерин Сергей. Приветствую вас на своем канале. И сегодня, как я и обещал, речь пойдет о очень интересной теме. Это восстание ангелов на небесах. Но Библия, она как бы не очень много освещает. Вообще мы об этом восстании знаем немного. Но мы знаем, что да, когда-то на небе произошла война, и возглавил восстание это небезызвестный нам уже всем архангел Люцифер. Вот. И мне Господь очень много рассказывал об этом восстании. Я, конечно, не могу там в этом коротком ролике рассказать все, я только скажу основные моменты. Когда Бог Отец ввел во Вселенную своего первородного Сына Иисуса Христа, то Он ему отдал царство. Он его поставил царем и объявил: да поклонятся тебе все ангелы небесные. Но произошло так, что не все ангелы этому подчинились, и произошло восстание. Бог Отец был объявлен тираном, он был объявлен узурпатором таким, который вот поработил наших небожителей, не дает им свободной воли, не дает им свободы, что ангелы не могут сами принимать какие-то решения. И, значит, вот этот тотальный контроль над всеми, и они потребовали свободы. И именно эту идею и проталкивал Люцифер, который купил, в принципе, всех ангелов тем, что пообещал всем свободу. Значит, основных требований было три. Три требования было. Это первое, они потребовали отделения от всех. Второе, они потребовали, чтобы Бог больше не вмешивался в жизнь. Ну и третье, вытекающее отсюда требование, это они потребовали полной самостоятельности. Я в свое время Богу задавал вопрос, я сказал: Господи, ну а почему ты Люцифера не убрал сразу? Ну там, как говорится, смерти как таковой нет, все мы бессмертны, но я говорю, ты мог его изолировать где-нибудь. На что мне Господь сказал, что как бы страшен не столько сам Люцифер уже был, а страшны были вот те идеи, те мысли, которые он посеял в умах ангелов. И если бы Люцифера Бог убрал, то тогда бы он стал бы героем-мучеником. И поэтому Господь сказал, что Люцифер оставлен специально, потому что задача сейчас это развенчать все эти идеи Люцифера, все его лозунги, все его призывы, и чтобы ангелы все сами все увидели и сделали переоценку ценностей. Но на небесах примириться не удалось. Конфликт зашел далеко, треть ангелов вышла из-под контроля, это очень громадное количество. Они отказались подчиняться Богу Отцу. Ну, возник вопрос, что делать, как быть. Понятно было, что уже терпеть это дальше на небесах, это же не один день был, это же были там миллионы, миллиарды лет по-нашему. И надо было какие-то принимать уже кардинальные меры. И вот поэтому была задумана Земля, создание Земли, где уже, скажем, вот, уже в таких экспериментальных условиях Бог Отец, значит, решил открыть всем глаза и, значит, дать возможность самим уже все оценить и переоценить, что у свободы есть и оборотная сторона медали в этой. Вы знаете, вот я много об этом могу рассказать.
Ну, я вам хочу сказать, что вообще-то Бог очень любит всех нас. И все ангелы, они все дети Божьи, да. И, конечно, Бог хочет всех вернуть обратно, со всеми примириться. Это понятно. Он Отец. И вы знаете, вот когда-то в России была гражданская война, да? Вы, наверное, там, ну, читали об этой войне, это в прошлом столетии, там, 20-е годы, где брат на брата, отец, значит, там, на детей восстали. И вы знаете, там не все были чисто белые, не все были чисто красные, да, не все были левые, не все были правые. Там некоторым было вообще не интересовала эта война. Некоторые случайно там, кто-то за юбкой потянулся, попал к белякам, кто-то там по какой-то причине попал к красным, хотя сочувствовал белым. То есть Бог мне сказал, что вот так четкую градацию сделать, что вот эти восставшие, вот они чисто восставшие, эти не восставшие, на самом деле очень сложно. Среди тех ангелов, которые сейчас остались на небесах, многие частично поддерживали Люцифера, в каких-то моментах, кто больше, кто меньше. Те, которые пошли за Люцифером, они тоже как бы, кто-то во всем его, там, яростный был его сторонник, кто-то был средне относился, кто-то в чем-то поддерживал. И поэтому, конечно, Бог хочет, как говорится, ну, спасти тех, которых еще можно спасти. Конечно, Он хочет спасти всех. Поэтому вот сейчас я в следующем ролике буду рассказывать уже о сотворении Земли и как это все происходило. Но основная причина, вы уже понимаете, что Земля была сотворена именно с этой целью. Итак, до следующего ролика, друзья.